Navi di batte già, caroni navi da. Navi di batte già, caroni navi da. Caroni di parna, maghe di chiara putra. Caroni di parna, maghe di chiara putra. Dambe sasara, soli na ko putre. Dambe sasara, soli na ko putre. Ude, Purna Buddha Ji, Umari Nabi Parati. Asha Manja Ja, Bari Uitarati. Asha Manja Ja, Bari Nabi Uitarati. Manno Vikara, Karina Purvati. Manno vikara karina purvanti amrita sati varina vimarati amrita sati varina vimarati amrita sati loka banne gina loka banne gina loka banne Zazani, zaile mili sanga. Vikalpanarya ta, sudhiel sanga. Vikalpanarya ta, sudhiel sanga. Gamma kurure ni, sudhiel manga. Gamma kurure ni, sudhiel manga. Illa mokkala marvasuranga Illa mokkala marvasuranga Illa mokkala Sogabamma gitta vittu sogabha Sogabamma gitta vittu sogabha Sogabamma gitta vittu sogabha Sogabha Sogabamma gitta vittu sogabha Ek jinar nani ek saad killa
Чанна Марнаца, перемя Куквилля. Чанна Марнаца, перемя Куквилля. Чанна Марнаца, перемя Куквилля. So we have to now understand what are our maryadas, how we have to live within our maryadas. And I'm sure if you really work out your Sri Ganesha, for that the best is to meditate. Put yourself on some nice turf, grass, sit on that, put your left hand with the light and right hand on the mudra. And say Atharvashish. If you can remember it by heart, it's a very good thing. Otherwise, you can keep the book and read it. Or say Ganesha's mantra to begin with. It's going to help you very much. It's going to help you, your eyes, it's going to your whole thing is going to be very nice. ॐ नमस्ते गणपतये त्वमेव प्रत्यक्षं तत्त्वमसि त्वमेव केवलं कर्तासि त्वमेव केवलं धर्तासि त्वमेव केवलं हर्तासि त्वं सर्वं संविदं ब्रह्मासि त्वं साक्षादात्मा कि नित्यं ऋतं वच्मि सत्यं वच्मि अहत्वं माम् अववक्तारम् अवश्रोतारम् अवधातारम् अवधातारम् अवानुजानमशिष्यम् अवपश्चात्तात् अवपुरस्तात् अवो उत्तरात् अव दक्षिणातात् अव चोद्वातात् अवाधरातात् सर्वतो मां पाहि पाहि समन्तात् त्वं मान्मय त्वं चिन्मय त्वं आनन्दमय त्वं ब्रह्मय त्वं सच्चिदानन्दा द्वितीयोऽसि त्वं प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वं ज्ञानमयो विज्ञानमयोऽसि सर्वं जगदिदं त्वत्तो जायते सर्वं जगदिदं त्वत्तस्तिष्ठति सर्वं जगदिदं त्वयि लयमेष्यति सर्वं जगदिदं त्वयि प्रत्येति त्वं भूमिरापो नलो निलो नमः त्वं चत्वारि वास्पदानि त्वं गुणत्रयातीतः त्वं गृहत्रयातीतः त्वं कालत्रयातीतः त्वं वस्त्रस्तुतोऽसि नित्यं त्वं शक्तित्रयात्मकः त्वां योगिनो ध्यायन्ति नित्यं त्वं ब्रह्मा त्वं विष्णु त्वं रुद्र त्वं इन्द्र त्वं अग्नि त्वं वायु त्वं सूर्य त्वं चन्द्रमा त्वं ब्रह्म भूपूर्वस्वरोम् कर्णादीन् पूर्वमुच्चार्य कर्णादीन् तदन्तरम् अनुस्वार परतरः अर्धेन्दुलसितं कारिणविद्धम् एतत्तमनुस्मरणम्
Rupam, Akaro, Purva Rupam, Akaro, Madhyam Rupam, Anupara, Shanta Rupam, Bindu Rupta Rupam, Nadar Sannanam, Sauhita, Sandhi, Taisha, Ganesha, Vidya, Ganaka, Vishni, Nitre, Gayatri, Chandha, Om, Ganapataye Namaha, Ekadantaya Vidmahe, Vakrakundaya Dhimahe, Tanno Danti Prachodayat, Ekadantam Chaturahastam, Pashamanku Chadharanam, Radam Chavaradam, Hasair Vibharam, Mushakar Vajam, Rattam Lambodaram Shurpakarnakam Rattavasutam Rattajanhanulipkadam Rattapushpaisupuditam Bhaktanum Kampilam Devam Jagatakaranam Achyutam Avedhutam Krishtayadav Seha Purushatparam Evam jayati yonityam sayyogi yoginam varaha namo vratapataye namo ganapataye namo prathampataye namaste su lambodaraya ekadantaya vignanashine shivasutaya shri varadamurtaye namo namaha Sakshat Shri Ganesha Swagatri Shri Nirmala Devi Namo Namaha. Добрый вечер, Джей Шри Матаджи. Кроем ладошки, пропоем звук ОМ. Поднимем кундалини, сделаем бандан. Сначала балансируемся, потом посмотрим отрывок из лекции с Пуджи Гуру и помедитируем. Джей Шри Матаджи. Давайте руку положим на сердце. Зададим внутри себя вопрос. Мать, являюсь ли я духом? Мать, я дух. Внимание в Сахасрару. Мать, я дух. Правую руку положим на левое подреберье. Просим. Мать, я сам себе учитель, сам себе хозяин. Правую руку на низ живота слева. Попросим. Мать, пожалуйста, дай нам чистые знания. Мать, дай, пожалуйста, чистые знания.
Мать, дай, пожалуйста, чистое знание. Правую руку поднимаем на левое подреберье. Утверждаем. Мать, я сам себе учитель, сам себе хозяин. Сам себе гуру. Мать, я сам себе учитель, сам себе хозяин. Правую руку положим на левое сердце. Мать, я есть чистый дух. Я духовное существо. Я есть Шива. Исполни мантру Шри Шива Парвати. Правую руку подними, ногу шире, плеча слева. Внимание, сахасрару. Мать, я ни в чем не виновен. Мать, поскольку я дух, я ни в чем не виновен. Исполни мантру Шри Вишну Майя. Еще раз исполним эту же мантру Шри Вишну Майя. Принесем правую руку на лоб. Утверждаем, я всем все прощаю. Я всем все прощаю. Я прощаю всех и каждого, и себя прощаю. Исполним мантру Шри Мария Иисус. Положим правую руку на затылок. Внимание направим к сахасрару. Похлопаем по затылку правой рукой. Исполним мантру Шри Маха Ганеша. Откроем ладони. Пропоем звук Ом. Направим внимание в сахасрару. Мать, усили, пожалуйста, нашу самореализацию. Спасибо за то, что дала нам самореализацию. Пропоем звук Ом.
Исполним три великие мантры. Женщина Татьяна. Сейчас посмотрим отрывок из лекции Пуджи Гуру 2008 года. Женщина Татьяна. Сегодня очень великий день для всех сахаджа-йогов, поскольку Сахасрара открыта у вас, вы можете чувствовать существование Бога. Было недостаточно говорить, что Бог есть. Также неправильно было говорить, что Бога нет. Очень неправильно. Те, кто говорили подобные вещи, страдали. Только после получения реализации вы начинаете знать, что Бог существует, а также то, что существуют вибрации. Очень хорошо, что сейчас это знание становится доступным всему миру. Сегодня, как я сказала, величайший день для вас. Многие из вас почувствовали прохладный ветерок на ладонях своих рук, а также исходящий из вашего мозга. Кто-то вырос в сахаджа-йоге, кто-то нет. Некоторые все еще несут старые блокировки. Но сейчас я должна сказать, что довольно многие из вас могут стать гуру, то есть учителями. And you should act as И вы должны действовать как учителя. To act as teacher, you should know Для этого yoga, вы должны знать сахаджа-йогу, ее теорию и практику. Знать досконально. And then you can и тогда вы сможете стать гуру. It's a very responsibility. Это очень большая ответственность. Lot of Огромное понимание. Вот чем должен обладать гуру. Прежде, у вас не должно быть никакого эго. У вас не должно быть никаких блокировок ваших чакр. Вы должны быть постоянно абсолютно чистыми. И тогда у вас будут вибрации на обеих руках. Если же они у вас есть на одной руке, а на второй они у вас отсутствуют, тогда вы не сможете стать гуру.
Так что вы должны стать совершенным сахаджа-йогом. Только тогда вы сможете стать гуру. And so many of you can Им могут стать столь многие из вас. But you have to ascertain Но прежде first, вы должны удостовериться в том, способны ли вы быть гуру или нет. With humbleness you'll understand. Будучи смиренными, вы поймете, Those who think they те, кто can be думают, guru, что могут стать гуру, should become guru. Должны стать ими. Because now Потому I что can't сейчас travel я не могу путешествовать с места на место. And you have to do вы my должны job, делать мою работу, is to give realization давать реализацию to людям. But you have Но вы должны to быть способными давать реализацию на массовом уровне. Then only you could Только be тогда a вы guru. Сможете стать гуру. If you can give a mass Если вы можете массовым образом давать реализацию, then you could be a guru. Тогда вы можете быть гуру. You can use my вы можете использовать мою фотографию, but The realization Но свою реализацию люди должны получать не через мою фотографию, but from you. А через вас. Then only you Только can тогда be a guru. Вы сможете быть гуру. There can be ladies, и женщины, or men, both, и мужчины могут стать гуру. And spread the и yoga повсюду all распространять сахаджа-йогу. In my whole touring business, Из всех Canada, моих многочисленных туров я не участвовала And только в туре some по of Канаде. You to go to Canada, я бы попросила некоторых из вас поехать в Канаду, потому что это очень красивое And место, very beautiful и там прекрасные сахаджа-йоги. You have to do now my work. Сейчас вы должны делать мою I работу. Won't be able to go all over. Я не смогу путешествовать по всему But миру. You have to go Но to вы должны other ездить в другие страны and create и создавать new surgery. Новых сахаджа-йогов. You can do it. Вы можете это делать. To begin with, you Для can начала use вы my можете photograph, использовать мою фотографию. But later on, Но позднее You can only put Вы сможете the только лишь ставить there, мою фотографию, но использовать свои собственные силы and give и давать реализацию. You can do it. Вы можете это делать. And that is how вот we каким can образом мы сможем распространить сахаджа-йогу по всему миру. I have done my К настоящему моменту я сделала все, что от меня зависело. Но я не думаю, что я смогу путешествовать и дальше. So Поэтому you you я говорю вам, take over, что вы должны взять это на себя and work it out. И работать. That doesn't mean you это не значит, me. Что вы будете давать no, мне советы. Нет. Вовсе I'm there with you. Я буду там с вами. And every и всюду, place you work, you где бы вы ни работали, program. Помещайте там мою фотографию. But realization Но реализацию give. Должны давать And вы. Try to give mass и старайтесь давать массовую реализацию. If that doesn't work out, Если же это не получается у вас, you should know тогда you are знайте, not a guru. Что вы не гуру. If you can give mass вы являетесь гуру только если вы можете давать массовую реализацию. Otherwise В противном случае вы не стали им. I said you can use Я сказала, my что вы можете использовать мою фотографию. You have to give Но реализацию людям должны давать вы. This is the sign Это of признак гуру. Then you already know, Когда вы уже знаете, what are different centers, что представляют из себя различные центры, and what are the things missing и чего in недостает people. Людям. I've explained very clearly. Это я очень ясно объяснила вам. In the same way you'll Точно так же вы будете обнаруживать в тех, кто пришел за получением реализации, They'll have some defects. Различные дефекты, and you'll find out то, what chakras какие they are чакры у них заблокированы. You know how Вы to знаете, create those как chakras. Очистить эти чакры.
So you have to tell them how вы должны объяснять им, как это делать. Now you are mastered Сейчас вы овладели сахаджа-йогой. So you should know Поэтому вы должны знать, что необходимо делать. If you think you have если вы думаете, что вы овладели ей, if you believe that если you вы are верите mastered, в это, then тогда you can become guru. Вы можете становиться гуру. But first of all, Но прежде всего вы должны удостовериться and find out for yourself, и самим определить, if you are a guru являетесь or ли not. Вы гуру или нет. It is your responsibility Сейчас now давать to give людям реализацию – это ваша ответственность. And you can И вы give, можете давать, if you have если у вас vibrations, есть вибрации. As like a guru. Тогда вы подобны гуру. Or ladies Или also. They call as guru. Гуруви. Как у нас называют женщин. Не гуру, а гуруви. Но их могут называть и гуру также. И они также могут очень хорошо делать эту работу. Тогда решать проблемы людей будет несложно. Как только люди будут получать реализацию, их проблемы будут решены. This is a big power you have got. Вы обладаете большой силой. We all should use. Все вы должны использовать ее. First of all, Прежде you can всего, use a group, если хотите, you вы можете сформировать для этого группу. And afterwards, Но потом you should do it individually. Вы должны делать это индивидуальным образом. Can you imagine all of можете you, ли вы представить себе, if you become gurus, что если все вы станете гуру, как много сахаджа-йогов будет у нас по всему миру? Whatever you teach, то, чему вы you must учите practice. Людей, вы должны практиковать. When a person who drinks, Тот, кто пьянствует, не может стать гуру. A person who Тот, flirts, кто флиртует, ведет распутную life, жизнь, не может стать гуру. So first Поэтому examine прежде yourself. Проэкзаменуйте себя, Are you clean чисты ли or вы not? Или нет. If there are many possessed Если есть people who try to become guru, многочисленные одержимые люди, they cannot. Которые пытаются стать гуру, у них это Honesty не получится. See вы должны честно посмотреть перед моей фотографией, и если вы одержимы, then you cannot тогда be вы не сможете стать гуру. So now, Итак, to become сейчас, a guru is чтобы first стать гуру, прежде вам необходимо раскритиковать самого себя, полностью And разобраться. Только лишь самим собой, а затем вы сможете становиться гуру. Я не хочу говорить со всеми индивидуально, но все вы можете определить. Скажем, 4 или 5 человек может объединиться и получить информацию друг о друге. If they are all right в плане or того, not. В порядке ли они или нет. If there is missing, чего им не достает, блокируются ли они. But if they Но say если that они you говорят, are right, что у вас все в порядке, guru, тогда вы можете становиться гуру и проповедовать сахаджа-йогу. Это ваша ответственность. Вот как сахаджа-йога будет расти. В противном же случае, после моего ухода на покой или после того, как я перестану куда-либо ездить, сахаджа-йога пойдет в отходы. Так что это вы должны нести наш факел, наш свет. Это сейчас ваша ответственность. У вас есть ваша реализация. I was born Я была рождена с этой ответственностью. I was born Я была рождена со всем пониманием. And now you а сейчас also и вы также понимаете yourself. Самих себя. Do not condemn yourself. Не осуждайте
себя после того, как вы начнете давать свою собственную реализацию. Но будьте осторожны. Не становитесь эгоистичными. Вы должны быть очень скромными людьми. Очень скромными по отношению ко всем. И работать. Если люди не являются реализованными душами, вы не должны осуждать их. Вы должны очень терпеливо и мило объяснять им, что они не в порядке. Научите их медитировать, расти. Это сейчас очень большая ответственность. Фактически, я сделала эту работу. И вы также сможете делать ее. Так что все вы должны стать гуру. Это день Гуру Пурнима. Я всех вас благословляю на то, чтобы вы стали гуру. Не тратьте понапрасну. Не выбрасывайте то, что у вас есть сейчас, а используйте. На то, чтобы сделать людей лучше. Если вы решили работать, для начала сформируйте группу из 4-5 человек. Затем вы сможете отделиться от нее. Уделяйте этой работе время. У вас есть ваша реализация. Но вы должны давать ее. Джесси Матаджи, откроем ладошки, пропоем звук ОМ. Положим руку на сердце и пошлем любовь всем людям на планете. Мать-богиня, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Мать-богиня, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Мать-богиня, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Чаще матери. Сейчас помедитируем.
Thank you.
Thank you.